Вітаю, ви дивитесь програму Провокація. Я вже давно зрозумів, що в Черкасах живуть найдобріші люди. Але, можливо, ви не знаєте, що в нашому місті ще і дуже чесні і доброзичливі гопніки. Цього разу ми проведемо своєрідний експеримент. В цьому нам допоможуть троє бравих хлопців, які зголосилися через соціальні мережі. Це Азіз, Ярослав та Олег. Тож сьогодні ми будемо не збирати гроші з людей, а навпаки роздавати. Молодой человек, здравствуйте. Остановитесь, пожалуйста. Кстати, тут такое дело. Мы раньше занимались обстопом. Вот, решили покончить с этим грязным делом. Мы теперь по чуть, -чуть возвращаем денег. Возьмите, пожалуйста, извините нас, если что. Зачем деньги? Мы решили повязать. Да, скупить свои деньги. Тут немного, мы сейчас раздаем людям деньги. А? У вас никогда не воровали деньги, никак? А? Нет. Вы никогда с вопниками не встречались? Ты без вам не подходили, да? да? Ну все, извините, если что. Спасибо. Спасибо. Да. Раньше занимались вином? Да, мы раньше вином занимались. Да, да, да. Мы решили скупить свою вину, те раздаем денег. Возьмите, пожалуйста, если что, вот, просите нас. Да, да нет, спасибо. А? Да. Ну, мы Сколько? свою вину хотим скупить. Сколько есть? Шесть Я не Понял. Да нет, спасибо. Чего? Другому лучше кому-то дать, кому не помочь, нам? Ну пожалуйста, мы не можем себе да. спать нормально теперь. Да не, я понял. Но... Ну возьмете и все. Нет. Ну пожалуйста. Да спасибо, найдете там кого-то еще. Ну да. хорошо. Возьмите, пожалуйста, деньги. Мы да. хотим искупить свою. Да. Ну. Спасибо, А? Не, не надо. надо. Не надо нам. Но... У вас никогда не ворвали деньги, вот такие, не. как они, как я. Не, не. Точно? Точно. Ну, если вы возьмете, мы будем нормально спать хоть, пожалуйста. Тут немного 6 гривен и все. Мы уже а стоим день, тут, пожалуйста. мы уже полдня. Может, вы краще какие бабушки, дедушки, им были еще. Мы у бабушек не воровали деньги, понимаете? Мы у молодых парней. Пожалуйста, возьмите, хорошо? Все, спасибо вам, мужики. Извините. Мы возвращаем деньги людям. Возьмите, пожалуйста. Дайте тому, кто будет нуждается. Ну, вам не нужны деньги. Ну, Тут немного, да. сколько есть, но просто чтобы мы спали спокойно, пожалуйста, возьмите Мы всем отдаем, да. кого забирали У пенсионеров мы как бы не отбирали деньги, понимаете? Ну, Молодых только Возьмите и все, чтобы мы уже как бы в расчете были, хорошо? Да. Ну я не знаю На душе легче стало Бабушка дайте и нужнейшее, честно. Давайте, типа я. Вы не первые, кому мы отдаем деньги. Так... Извините, пожалуйста. Мы раньше ну. Вот. А теперь мы хотим измениться и возвращаем деньги людям. Можете, чтобы у нас камень с плеч взять деньги, пожалуйста. Лучше все бабушки отдаете. Мы хотим ну, искупить. Свою... Мы в... просто у бабушек да. не, не брали деньги, понимаете? Мы даем тем, у кого могли бы как-то отобрать. Да нет, ну спасибо. Мы у ребят. молодых да, просто я... забирали. Снимите нам камень слушать. Дедушка, бабушка. У них не брали. Я ну, понимаю. У вас когда-то габстопили? У так... вас габстопили когда? то Нет, я сам когда-то тоже таким занимался. Тоже занимались? Да. Вы, может построить с нами тоже как-то? Когда... Спасибо. У меня сейчас просто дело. Да. У нас такая ситуация. Можете поставить пока пакет? Нет, нет, не могу. Смотрите, мы. У вас просто очень много. Да, иди, давай, я сам сам переговорю. Постойте, ну, пацаны, пока. А, Смотрите, мы решили с... покончить с гоп-стопом. Ну, остановитесь. Вот. И сейчас раздаем людям, которым мы, мы когда-то украли деньги, деньги, чтобы как-то жить с чистой было, совестью. Такого не было. А? Такого не было, не случалось. Ну, вас никогда не гоп-стопили? Может, знакомых? Нет. Мы хотим просто искупить свою вину. Но... Возьмите деньги и все, и мы... Нет. Не ну, беру деньги, уже здесь. Я могу не с дать. Просто мы хотим жить спокойно, понимаешь? Я понял, ребят, живите связь с людьми. Я серьезно, я на свою заморозке. Ну хорошо. Молодые люди, здравствуйте. Здравствуйте. Можете остановиться на секундочку? Зачем? У нас такая ситуация получается. Смотрите, А, молодые люди, здравствуйте. Молодые люди. А, тут такая ситуация. Ну. Мы раньше как стопили. Ну, а что вот, дальше? И решили закрыть эту тему. Ну. Мы теперь раздаем деньги, чтобы как бы жить с чистой совестью. Возьмете? Да ну прекрати, короче. Да ну, мы... Серьезно, мы спать не можем. А? Серьезно? Да. Ну, так, короче, кому нибудь бедному, ка короче, дайте, это там сидят, конечно, может, короче, кто-то, короче, будем. мы всем раздаем, сколько есть денег, сколько ну, есть. Ну, ждай сюда. да? мы не первые. Кому мы отдаем? Детям, детям раздать. Вот дети вы будете. Давайте я вам дам, а вы детям раздайте, хорошо? Нет. Молодой человек, здравствуйте. Молодой человек, подойдите. Помогите нам, пожалуйста. Один вопрос. Я один подойду. Смотрите, у нас такая ситуация. Посмотрите, постойте пока. Мы раньше губ стопили. Mm -hmm. вот, решили закрыть эту тему раз нам всегда. И просто как бы в знак благодарности людям за то, что они нам как бы помогали раньше. Мы раздаем деньги. Возьмите, пожалуйста, и просите нас за все, что вот было это хорошо. А? Я деньги не возьму, потому что я работаю, я понимаю, как зарабатываются деньги. Ну, мы просто решили как бы зарабатывать уже нормальным способом. И... Эмоции. М -м? Ребята. Я всем витаю, поздравляю вас. То визьмы это гроши? Не, гроши на визьмы. Ребята, я зарабатываю. Ну хорошо, спасибо. Извините, если что там было не так. Да. Пацаны, по сути, пока. Ну, отпустить его на две секундочки. Ну, Смотрите, Мы решили покончить с губ да. потому Уже раньше только так и зарабатывали. И сейчас вот, чтобы очистить нашу душу, мы раздаем деньги. Возьмите, пожалуйста. Спасибо. Все, извините, если что не так. Хорошо? Вот, пожалуйста, деньги. Если что-то у вас когда-то мы отобрали, в знак благодарности. Русская, ребята, я mm? не надо ничего. Все ну, все мы все, все. просто же мы уже с легкой душой жили, понимаете? Да вы живите с душой, не это надо. Камень с души, пожалуйста. Ребята, я снимаю камень с души. Дай Бог вам здоровья, счастья, настроения и все это самое хорошее. Вы нас, вы нас прощаете? Прощаем. Вам Прощайте. Вы, вы, честно вам посыли? Я отвечаю. Спасибо. Мы выправимся, да, выправим, если честно. Конечно, я в этом даже не сомневаюсь. Мы с пацанами раньше губ стопили. Вы забирали у людей деньги, отбирали полностью до нитки. Мы хотим вернуть деньги, чтобы вот вы нас простили, хорошо? А я при чем? -то? Ну, никогда вас не отбирали, вот, плохие не, люди. Нет, нет. Ну, чтобы вот камень из плеч возьмите, чтобы мы вот в знак благодарности, мы хотим покончить раз и навсегда с этим. Хорошо? Ну, давай, хорошо. Все, спасибо большое. Вы нас простите? Да, конечно, прощаю. Вы извините, я чуть-чуть занят. Возьмите деньги, пожалуйста, чтобы ну, мы жить не можем с этим. Возьмите, пожалуйста. Парень, здравствуй. Можно? Можно секундочку? Извини. Мы хотим помочь вам. Серьезно. Ну, остановитесь. Мы хотим попросить прощения. Да. Пацаны, пацаны там остались, я с вами поговорю. Раньше пацанов били, забирали у них полностью все деньги. Можно, вот, чтобы вы нас просили, да? За то, что возможно, ваших парней там как-то вот... Взять деньги и чтобы у нас Нет. камень с плеч. Нет. Почему? Шоколадку видаватимете людям. Ну, це не ну, чи цукерками якимись, так. Да. Це як вийде та фронок робити? У ну, нас, нас залишилось 3 гривні. Шоколадки зараз дорожчі. Ну до так, Цукерки маленькі да. мої купіть, А да. Або візьмете цукерку? Цукаречку візь, Да. Ви почекаєте, я схожу, куплю. Я Точно? <реш> Девчонка, осталась только жвачка, там, все, что... Все, вы нас теперь... Вы нас... Прощай, мой, Бог вас простит, и все, Вас... Да, <мыл> да, Программа «Провокация», там в машине камера. Можете помогать ручкой. Все, спасибо А теперь верните нам деньги, пожалуйста. Это программа «Провокация», вон там камера, можете помахать рукой. Вон там камера, это программа «Провокация». Спасибо, давайте возвращайте деньги, у нас їх мало, спасибо. Що ви знаєте про Чорнобильську катастрофу? Я була ще в дитячому садочку, коли це случилося. Ну, Це сама така загроза для світу була. Зрив був, люди всі тікали. Я пам'ятаю, в небо підняла голову, вертольоти летіли. Була в 34-му садочку тут на Шевченка. Ну, мені було тоді років 6-7. Загроза страшна. Люди переживали суєта, батьки хвилювалися. Це, що я пам'ятаю, дуже важливо на цю тему спілкуватися. Що, знаєте, розкажіть, будь ласка, бо якраз от скоро дата. Ні, щиро дякую, я не буду віддавати. 26 липня першої ночі четвертий атомний реактор розірвався і радіація пустилася, обо капель пустилася на всю Україну. І не тільки за межами України. Це сумний день для людей повністю. Виходить, Трагічно. Багато загиблих. І, і по сім'я, загинуть і гинуть люди. Мало що з них. Коли, де сталося, чому? чому? В якій області так. сталося? В Чернігівській. Через те, що реактор зірвався. Давно він зірвався? 22 роки, якщо не ошибаюсь. А, точно коли не пам'ятаю, треба спомню. Вибухнув четвертий реактор. Це сталося о півночі, не, ну, Несподівано для людей. Сталася вона 26, го да. ну, Чорнобильська катастрофа в нас сталася, тому що викид щось е, е, там. радіації. Викид радіації, це ж був. Сталося воно по тій причині, що там нарушення техніки безпечності було. І по тій причині сталося викид радіації. Вона відбулася 26 квітня 1986 року. А де сталася вона? І чому? Е, вона сталася в місті Трипять. <хи> а може, помиляюсь. Ну, Більше всього ж так. Е, вона сталася із-за того, що один із реакторів вибухнув, наскільки я знаю, і було дуже багато сил кинути на, на те, щоб його цю катастрофу зменшити до мінімуму. Велика трагедія для всього людства, ну як скажімо, для всієї Європи. А що сталося? Ну, вибухнув ядерний реактор. Вибачаюсь, не знаю, від соромно. сорому. Це якраз було в тому році, в якому я родився, 1986 рік був. Це було в червні місяці, по-моєму, так. Да. Де це сталося? Що воно сталося? Ну Саківська область була, го -город, місто Прип'ять було. Так. Там взірвав, тоді пам'ятаю, реактор якийсь. Ну... Більш поцеподний червоно сказати. Чорнобильська катастрофа в 1984 році е, був зрив на реакторі. Це місто Прип'ять, наскільки я пам'ятаю. Це була найбільша атомна електростанція е, на території Радянського Союзу. Одна із найбільших. Е, ну, на сьогоднішній день тих, хто були ліквідаторами, залишилось дуже мало в живих. Фактично, перші три дні після катастрофи замовчувалася. Вся реальна картина це було 25 квітня. Тоді відбувалися вже 1-2 травня були мір Труд Май паради. Ах... Реальної картини ніхто не розказував. Люди виходили на паради, при тому, що радіація йшла повністю на територію не то, що України, а всієї Європи. Знаєш, що була така катастрофа, що погибло багато людей. Заразилася радіація, і що це залишило, ну, дуже великий слід в історії України. І навіть пострадали е, жителі в Америці, тобто зараження було по всій планеті, можна сказати. А коли це сталося? Не, не пам'ятаєте? В е, ну, 90-х. Це вже за час за часів незалежної України? Так. Да. Це подія, яка запам'яталась, мабуть, для всіх людей. В Україні та не тільки в Україні, а й для всього світу. Багато героїв. Тоді поклали життя для того, щоб зупинити весь жах, що був тоді. І вже багато навіть тих, хто в живих, вже після того часу покинули цей світ. Це сталося, можете пригадати? 26 квітня 83-го року. Ось року для України, взагалі для Європи.